Мы очень видим, чувствуем, с костей защищаем тот труд, который э, совершается каждый день. А именно идет разговор, конечно, о труде, о труде скульптора, всегда достойным большого уважения. Ведь э, в наше время, оно трудно для всех художников, но для скульптора еще э, труднее в чем-то. И общий взгляд на представленные здесь работы, на скульптуру говорит о том, что художник в данном случае как бы бросает вызов своему времени, и он э, занимается чем-то очень таким рискованным, он идет на большой риск, который связан с затратой э, времени, труда, жизни, средств, э, которые естественно, никто, ему, никто его не авансирует в этом плане. И поэтому вот сама атмосфера поисков духовных, духовности, каких-то новых, ярких, выразительных приемов работы, во всем этом есть какой-то такой большой творческий пафос, который вызывает самую темную симпатию к автору. я хочу, чтобы его вот плоды, цветы, в общем, дали ему результаты, удовлетворение творческое и желаю дальнейшей такой же работы, такой Вже давно. І те, що він робить, очевидно, ми і ви всі знаєте, але те натхнення та творчість, його особистість сама, дозволяє йому творити. І от коли ми дивимося на його роботи і роботи тих людей, які творчо обдаровані, і той вогник, який горить в ньому серці, а Йосипа Йосипа, чи не тільки огник, це полум'я, творче полум'я, і він не збирається здаватися. І як ви бачите, як би не говорили, скільки йому років там чи що, йому завжди 18, тому що він дуже молодий. І оця творчість хай дає йому наснаги, ще довго творити, і щоб ми бачили його, приходили на його виставки персональні, не тільки пов'язані з юбілеєм, а з тим, що він людина обдарована. І він не промайне тінь на нашій землі, а поставить цей світ, і це буде, я думаю, надовго. Тому йому самих прекрасних побажань, хай він цвіте. І той вогонь не дає йому спокійно. Знаешь, я хочу тебе одно только сказать. Спасибо тебе за то, что ты заставляешь человека думать, мыслить. А это ведь главное. Он пришел на эту землю, чтобы мыслить, чтобы ее сделать хорошо, красиво. И тебе за это огромное спасибо. Потому что, покидая эту выставку, обязательно несешь мысли, обязательно несешь с собой чувство красоты. Красоты человека, природы. Я пользуюсь здесь присутствием заместителя министра. Сказал бы, что мы недостаточно, ну, будем говорить, такой талант используем. Ведь Симферополь, как столица Крыма, могла бы иметь отличнейшую аллею великих людей Крыма. И Иосиф, вот современность нам мешает. Иосиф мог бы открыть по-новому образы крымчан великих людей Крыма, которые сделали этот край действительно по-настоящему жемчужным. Спасибо, что ты нас возвышаешь. мысли Успехов тебе. И я надеюсь, что министерство даст его во второй половине 50-летия осуществить твою мечту. Спасибо.